Алена. Не, мам, я написала, Все, я поняла, ладно. Галя, ну я Гале не давала задание, но она слышала, что Варя будешь открыть, что обязательно открыть. По телефону набрать. Ну, то есть я пока не давала, а ты сообразишь, что будем подпишем. А, не подписал, конечно, ничего. Уверен, что это будет. Поняла, малыш, но я вот не знаю, честно говоря, как. Пока меня там нет на даче, наверное, лучше не надо. Мне кажется, бабушка Юля как-то не очень это все одобрит. Алло. Да. Мы сейчас с папой в автобусе едем. А ты что делаешь? Ну давайте. Хорошо вам время провести. Целую. Ага, переночевать. Сегодня вы по-русски, что ли? Здесь? Все в этом есть. С той стороны возражений нет. Сейчас, конечно, нет. И даже пообедать не будет мешать.